Прием, на связи я, Полуфабрикат, и сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Будем собирать на маску рыбака. Так, бынк. Получится ли у меня взять 30, получается, этих... Боже, 30 рыбок, я не знаю. Я в эту игру давно играл, конечно, даже, так скажем, давненько. Но вроде бы помню даже больше, чем знал. Ну, то есть знаю даже больше, чем помню. Эх, блин, не получилось. Ай-яй-яй, бесит. Ладно. Опа, все. До свидос. Так. Ключик есть, маньяка мы не вызвали, и это очень хорошо. Потому что лишний раз по 30 секунд там сидеть не хочется. Так. О, боже, я запутался. Так, пароль. 0. Ой-ой. 04 25 04. Ой, боже. Так. 04 25. Дверь. Так. Сначала смотрим на шкафу, к сожалению, нет ничего. Ага, гвоздодер, кстати, неплохо. И, опа, рукоятка, прям вообще имба. Ага, рыбка. Чуть не забыл, зачем мы сюда и шли. Так, а ну-ка. 6 кирки, неплохо. Да, подбирайся. Вот, все. Откручиваем и... Так, гвоздодер. Так, забираем, в принципе. Я бы хотел сказать, сваливаем отсюда, но, к сожалению, не сейчас. Честно, я раньше думал, что это просто вода. А оказывается, это кислота. Так, Максим, мы тебя еще, наверное, спасем в одном из видео. Так, блин, нужно еще кое-что делать. Я надеюсь, я успею. Да, все идеально. Так, закрыть. Да, маньяк, так, давай. Угу, давай, иди уже сюда. О, спасибо, ты сразу нам несешь. Так, что у тебя там? У тебя там может быть кусачки. Это, конечно, скорее всего, будет хорошо. И, скорее всего, не это и есть. Так, давай, я гадука уже. Что-то здесь не так. Все здесь так, я все на место. Я даже почти ничего не трогаю. Видимо, показалось. Да, но только единственное, что мне не показалось, это то, что у тебя мозгов не было. Ну ладно, в принципе, так. Ага, тут отвертка. Странно. Ну ладно. О боже, зачем я это делаю? Уже сбегать собрался. Так. Здесь болторез. А по идее тогда здесь ничего не было, да? Гениально. Зачем я это тогда делал? Ну ладно. Так. Здесь вот сливаем рычаг. Так, стоять. По идее тогда вот здесь вот, да, здесь засов. Боже, я слепой, походу. Пипец. Ладно. Твою же мать. Да, шум. Шум шумит. Подождите. Показалось. Так. Боже, почему же он такой долгий? Я не понимаю. Почему рычаг нельзя вставить? Максим. Блин, почему он такой ужасный? Ладно, давай, быстрее. Нет, не открою. Ты такой вонючий маньяк. Как я тебе могу живо открывать дверь? Что-то мне не хочется, может мне спасти хочется хоть немного. Ну, есть рычаг. Боже. Чувак. Ага, давай. Ага, молодец. Где ты, черт возьми? Извини, я потерялся. Так, 7. Запоминаем. Зачем, конечно, мне маска кролика, я не знаю. Пусть будет. Так.
Ну, открывается. Нет. Так, здесь... Ага, здесь это не открывается. Так, рыбка должна быть, по идее, вот здесь, вот в этом ведре. Третья, да? Да. О, подожди. В смысле? Я где-то одну рыбку упустил? Блин, привет, собачка. О, это даже открывается. Так, подожди. Мне очень интересно. Одна рыбка на этом, а где еще одну рыбку потерял? Блин, что-то я как-то вообще... Блин, наверное, тогда сейчас... Я, наверное, возьму эту рыбку. Скорее всего, будем заканчивать. Давайте 7, так, 7, 7, 2, 7, 2, 6, понятно, 7, 2, 6. Давайте заберем тогда это маску кролика и походу все. Походу заканчиваем видео, потому что у меня уже не получится собрать. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, где я мог еще пропустить. Так, 7, 2, 6, да? Все, имба. Так, подожди, мне очень интересно, где... Подожди. Может быть, мы еще не прощаемся, подождите. Так, здесь вроде нигде ничего нету. А, вот это, конечно, очень странно. Вообще очень даже странно. Блин, Боже, здесь такие лагнутые текстуры вообще просто. Вообще. Так, ну, походу, прощаемся, потому что я не помню, где я еще одну мог потерять. Блин. Пока.